Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж. А мы продолжаем. И мы продолжаем ряд видео и серий по вопросам подписчиков. И очень много было вопросов, связанных с коробкой передач в предыдущих видео. Можете посмотреть, была тема, почему хрустят передачи, в частности, вторая передача. А сегодня мы поговорим, почему воят передачи. То есть, и в этом видео я детально расскажу о причинах и как решить, то есть, вой коробки передач. А для начала хочу напомнить, что каждый из вас может прямо сейчас написать в комментариях свой вопрос или тему, которая вас интересует, на которую вы хотели, чтобы я снял отдельное видео. Поэтому прямо сейчас нажмите на паузу и напишите в комментариях свой вопрос, и я сниму на него детальный развернутый видео-ответ, как вот, допустим, в данном случае. А для начала также хочу сказать спасибо всем тем, кто ставит лайки, особенно тем, кто ставит лайк авансом. Ваши лайки очень важны для развития канала, и чем больше будет лайков, тем будет больше интересных познавательных видео для вас. Поэтому не ленитесь и прямо сейчас ставьте лайк. Также отдельный респект и спасибо тем, кто там организовал в комментариях соревнования, кто первый поставит лайк и кто раньше поставит лайк. Поэтому ставим лайк и пишем, какой вы по счету поставили лайк. Красавчики, вам респект. Итак, мы начинаем. Почему воют передачи? Дело в том, что я думаю, что многие из вас сталкивались с такой проблемой. Если еще не сталкивались, то впереди вас это ждет. Что коробка передач вазовская, в частности переднеприводных вазов, даже там сейчас на новых вазах, даже там вплоть до того, что там и на Вестах, Грантах новых люди с салона покупают, жалуются, что там воют коробки. И раньше они иногда выли, то есть и это касается у нас и любых других автомобилей, заднеприводных вазов, и иномарок, неважно. Почему же воет? Потому что причины и решения их одинаковые. И давайте начнем с того, откуда вообще появляется этот вой. Вой этот появляется, когда между шестернями неправильный зазор, то есть неправильное масло залито, грубо говоря, неправильно идет смазывание, то есть, и вот это оно и создает вой. Ну, откуда он вообще, будем так сказать, разберем момент, откуда он появляется. Дело в том, что кто, может, связывался, вникал в автоспорт, все спортивные коробки там, кулачковые, там туда-сюда. Ну, самое главное, не кулачковые, потому что есть и поисковые, и кулачковые. Если интересна вам вообще тема спортивных коробок, там прямозубых, кулачковых, секвентальных, напишите прямо сейчас в комментариях, если вас интересует эта тема. И я сниму на нее детальные развернутые видео. Итак, у спортивных коробок, так называемых прямозубых, то есть то, что кулачок, то отдельная история, именно прямозубых. У них шестерни, то есть прямые, и у них, то есть, идет захват прямой. У гражданских же коробок, кто разбирал коробки передач, можем обратить внимание, что на первичном и на вторичном валу шестерни идут косозубые, то есть, и соответственно, для чего это сделано? Как раз это и сделано для того, чтобы гражданская коробка работала тише. Почему спортивная прямозубая? У прямозубых шестерней получается захват крепче, они могут выдерживать больше мощности, больше нагрузок. Но есть побочный эффект, если обращали внимание там, на драговых, дрифтовых машинах. В видео вы можете слышать, что коробка воет, причем очень сильно, то есть не то, что она там какая-то убитая, поломанная, это нормальный ее рабочий звук. Соответственно, на гражданском автомобиле вы офигеете вот от такого звука. И там сделаны, соответственно, косозубые шестерни, для того, чтобы уменьшить этот гул, шум, вой. Но со временем у вас обычная коробка может начать выть. Почему? Износ этих зубьев, то есть увеличивает между ними
зазор, то есть, соответственно, как, допустим, и вот, когда начинает, там, едет бешеная классика, в которой, там, редуктор так воет, блядь, что машину ту не слышно. Из-за чего? Потому что зазор между шестернями, соответственно, увеличен. И потому что для того, чтобы она нормально, тихо работала, должен быть определенный зазор. Когда он увеличивается, то есть изнашивается зубья, то есть, и, соответственно, зазор увеличивается, и у вас начинает коробка на разных передачах выть. Отдельно я сниму видео, а потом почему воет пятая передача, потому что там есть свои особенности. Так вот, и начинает у вас выть одна или несколько передач. С чем это еще также может быть связано? Залили масло, которое не подходит. На канале есть отдельное видео о маслах в коробках, там GL4, GL5 и все такое. Кому интересно, на главной странице моего канала нажмите на все видео, и там найдете ответы на все свои вопросы. Так вот, если, допустим, залили не то, так сказать, не то масло, которое нужно для вашей коробки, и у вас, вот, допустим, если взять там от переднеприводного ВАЗа, да, коробку, чтобы вы знали, там для переднеприводных и заднеприводных автомобилей конструкция, то есть именно коробок отличается, и масло там льется тоже разное. И, соответственно, если вы зальете там от заднеприводных, переднеприводных, она тупо у вас завоет. Если вы сольете и зальете то, что надо, она перестанет выть, но если вовремя это сделаете. Также могут, допустим, большинство коробок, допустим, вот у вас переднеприводных, да, там, допустим, игольчатые подшипники под шестеренками, то есть, они могут тоже быть изношены, и, соответственно, шестерни отойдут немного друг от друга, и, соответственно, зазор увеличится, они не начнут выть. Также, допустим, сами подшипники первичного, вторичного вала могут быть тоже убиты, и это тоже на это может повлиять. Кстати, еще про вой, да, про прямозубые. На каждом автомобиле задняя передача как раз идет прямозубая, то есть, и если вы будете сдавать быстро назад, у вас будет выть коробка, то есть, поэтому это нормально. Как решать эти проблемы? Во-первых, заливать нужно масло соответствующее, то есть, именно вашей коробке, не экспериментировать, как многие там... Ой, а можно моторное масло залить в коробку, потому что раньше лили, а там мне сказали. Короче, не занимайтесь фигней, лейте масло, то есть, которое соответствует вашей коробке, и не будет никаких проблем. Также масло нужно лить по уровню правильно, не переливать. Ну, перелив как бы грозит только тем, что оно просто и сальником начнет выдавливать, или сапуна, там, если на коробке есть сапун, выкидывать. Допустим, низкий уровень также может повлиять на то, что коробка будет выть, особенно на тех передачах, которые плохо будут смазываться, потому что, допустим, шестерни там на передачах некоторых больше, на некоторых меньше. Соответственно, если низкий уровень, они просто тупо не достают до масла и начинают уставать и игольчатые подшипники, и, соответственно, оно начинает выть. Если же у вас завыло и вы залили, поменяли хорошее масло, она продолжает выть, вам только нужно снимать, перебирать коробку, менять на новые шестерни и на первичном, и на вторичном валу. А вообще в идеале поменять на коробку, которая не воет, потому что такой ремонт, если у вас еще одна воет, допустим, передача, то это еще как-то нормально. А если вы начнете там все менять, там такой бюджет выйдет, что проще реально другую коробку купить. Но опять же, покупая бэушную коробку, она может выйти еще хуже, чем ваша. А для того, чтобы до этого не доходило, просто нужно заливать хорошее масло на протяжении всей службы эксплуатации вашей коробки. Тогда ваши шестерни изнашиваться не будут, подшипники не будут, и игольчатые подшипники также не будут изнашиваться, лейте по уровню и не будет никаких проблем. Я же говорю, в отдельном видео я сниму об пятой передаче, потому что есть там особенности, потому что очень часто воют пятые передачи, свистят, воют на ВАЗах. Ну и на других автомобилях тоже там проблема одна и та же. А я напоминаю, что я занимаюсь доработками головок блока и карбюраторов. Каждый из вас может прислать свою головку блока или карбюратор на доработку. Работаю по наложке новой почты.
Вы присылаете, я дорабатываю, отправляю вам назад по наложке новой почты, то есть оплата за работу, когда забираете назад готовые детали. Вам, грубо говоря, останется их прикрутить и полететь. На главной странице моего канала есть отдельные плейлисты о доработке головок, о доработке карбюраторов, отдельно о том, как валят мои машины с этими доработками. Кому интересно, переходите, смотрите. А кто хочет заказать доработку, под каждым видео в описании есть мой номер телефона. Звоните, я всегда на связи, напрямую заказывайте. Также напоминаю, что номер телефона непосредственно для заказа доработок. Все вопросы, комментарии, консультации пишем внизу под видео. Все их читаю, по возможности стараюсь на все отвечать. А кому понравилось данное видео, ставим лайки, подписываемся на канал, кто еще не подписался. Жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. Делитесь данным видео со своими друзьями и в своих соцсетях. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.